Попала міна прямо в генератор. Ну, тут були боєприпаси, вещі личні, всякі ночники, ну, таке було, що все згоріло, все розірвалося. Тут воронка, це 120-ї міни, яка попала сюди прямо. Тут стояла станція, електростанція. Получається бензин і все розлетілося і. Ось такі плани. А ми стріляли туди, стріляли туди, тому що був напад, стріляли туди і стріляли отуди. Тобто це все, що ми бачимо тут, скрізь, скрізь сепаратисти. На блокпосту несли службу три человека. Три бойца нашего взвода. И произошло так, что было прямое попадание в ограждение из блоков, из крупнокалибрного артиллерийского орудия, скорее всего. Блоки разнесли в дребезги. Значит, два человека погибло, один тяжело ранен. Шансов не было никаких. Значит, смерть наступила мгновенно. Одному человеку снесло пол головы. Второй тоже был посечен осколками очень сильно. И привален блоком был. Вот сюда попала мина. Мы сидели вот с сигарем, сидели в этом блиндаже. Вот этот свитер висел на этом дереве. Вот тут. Вот тут висел. Пойдем, что с ним сделала мина. Сиги, сколько часов обстрелов доводится сейчас в земле проводить, фактически? Ну, первый раз часа 4 мы провели, да, 4 с половиной, когда 15 числа. А так по 3, по 4 часа это нормально, подряд. Тут спит Андрюха. А тут сплю, я ззаду. Ну не сильно добре, не так, як вдома. Ну, за течение того, що по нам летять міни, снаряди різні, то приходиться жити під землею. Що... Хороший бліндаж. Чим, чим більше стоїть землі зверху, чим толще колоди, чим колоди гуще лежать, тим блиндаж. бліндаж. Ну, якщо прямое попадання той самий мощного міномет або там птура, або таке подобне, то особливо він сильно не допомагає. Це так, на всякий случай, авось пронесет. А так в основном надеемся на Бога. Ну, а Бог так, с нами, ну, а и мы надеемся, что Вин нас будет покрывать своим каким-то берегом, а не даже вот эти всякие. Где посты у нас, чтобы не подкрались. Да, парень, я тоже. Отстреливались от врага. Сюда попал снаряд, Бог подсоль, с и Четырех пацанов сразу посекло. Ноги, хорошо они были в брониках все по стекло нижней конечности ягодицы ноги тяжелые ранения очень осколки очень глубоко ну вот пока мы находимся сколько Два двухсотых. здесь 2 двух сотых было 14 числа это двух пацанов там сразу 300 и, и затем и 300 а потом 9 шли... человек ну, где-то 11-12 человек. на протяжении недели еще 10 человек где-то ранено Хочу сказати, що коли я повернуся додому, мені не стыдно буде сину, онукам і рідним, близьким дивитися в очі. Що коли довелося, я пішов і зараз за два кілометри від сепаратистів захищаю кордони нашої країни. А не боїтеся, що сина підведете та залишите його без батька? Що сина без батька? Звичайно, боюся, але я не знаю. По-другому я б не поступив. ті всі хлопці, що тут, так же само, у каждого есть вдома діти, і не по одному, сім'ї, все остальное.